11 октября 2025 года снова повторилось 19 августа 2026. Вот только если в прошлом году произошел самый большой лонг-сквиз за всю историю крипты, после чего рынок ушел в коррекцию, то вот на этой неделе топливом для роста стали шорты, ликвидация которых превысили 2,2 миллиарда долларов, что стало историческим рекордом для рынка. И наверное первое, о чем подумал каждый, неужели это то, чего мы так долго ждали? Получается 60 тысяч это было дно, и теперь только вверх, альтсезон и все дела. Тут на самом деле очень интересно, потому что если осенью в прошлом году был дикий хайп крипты, биткоин торговался выше уровня 120 тысяч и все верили в рост за счет поддержки Трампа и фондов, но все упало, то вот 2 дня назад произошло обратное. Вера в рост умерла, розница ушла с рынка, многие перешли в шорты, которые я также рассматривал на этой неделе, и рынок вырос. Вовремя я, конечно, выпустил прошлый топ, и, кстати, как бы некоторые не критиковали альты с высокой капитализацией, именно они выросли больше всех. Эфир — это наглядный пример. Как всегда, вокруг таких движений много слухов, теорий заговоров, что, мол, Трамп на конференции в Белом доме дал команду SEO криптокомпаниям и Ларри Финку с его ETF запустить рост и тем самым показать избирателям, что, мол, смотрите, я помню про вашу крипту и мы даже скоро начнем ее покупать. Планирует ли администрация накапливать значительные объемы биткоинов или других криптовалют? Но об этом велись разговоры. Думаю, я бы, наверное, положился в этом вопросе на Пола и всю группу. Он примет решение. Вы, ребята, примите решение и дадите мне знать. Но, безусловно, об этом говорили. Это сняло большое давление с доллара. Это очень-очень хорошо сказалось на долларе. И я думаю, если бы вы пришли с рекомендациями, вы двое, если бы вы пришли с какими-то рекомендациями, я бы, безусловно, прислушался. Похоже, это довольно важная тема. Но тут даже не вопрос в том, кто, как и зачем вызвал рост, а то, что же будет дальше. То есть этот скачок — начало новой фазы рынка или же возможность продать свои минусовые монеты и на повторном откате купить дешевле и ждать полноценный настоящий рост. Вот о чем сейчас нужно думать. Так что сегодня постараюсь вам ответить именно на этот вопрос и разобраться, это все-таки была ловушка или дальше мы видим 80 тысяч, потом 90, 100 и выше. Обязательно поддерживайте ролик лайком. Сейчас пока такая активность на крипторынке, планирую выпускать больше видео, так что ваши лайки лишними не будут. И в комментариях пишите ваше мнение, что вы думаете об этом росте. 10 долларов за прошлый комментарий получает этот зритель, а мы начинаем. Итак, то, что произошло 19 августа, было максимально резко и непредсказуемо. Сразу бежать делать ролик я не стал, но все свои первые мысли, как всегда, максимально быстро выложил в телеграм-канале. Там же писал, что открыл лонг, и, соответственно, всю актуальную информацию, новости, также идеи для трейда я оперативно публикую именно там. Ссылка есть в описании. Но чтобы понять, было ли это настоящим разворотом рынка, достаточно посмотреть на причины, которые к этому привели. Просто в один момент совпало сразу несколько позитивных факторов. Один из главных – действия Минфина США. На фоне распродажи американского госдолга доходность 30-летних облигаций дошла до уровня 5,34%. Это максимум с 2007 года. Чем выше доходность облигаций, тем дороже кредиты для компаний и населения, и тем меньше интереса к рискованным активам вроде акций и, соответственно, крипты. И на этом фоне Минфин объявил, что в 2 раза увеличивает размер отдельных выкупов долгосрочных облигаций с 2 миллиардов минимум до 4 за одну операцию. До этого, до начала ноября, планировалось выкупить бумаг максимум на 69 миллиардов. Теперь сумма может превысить как минимум на 14 миллиардов долларов, то есть примерно на 20%, до 83 миллиардов. Ну, важно понимать, это не печатный станок ФРС. Минфин не создает деньги из воздуха и не сокращает госдолг. Он выкупает часть старых облигаций с рынка, одновременно продолжая финансировать бюджет через выпуск новых. Но, как мы видим, для рынка сам сигнал оказался положительным. Доходность 30-летних облигаций достаточно быстро упала, с 5,34% до 5,18%, а 10-летние облигации упали примерно на 6 базисных пунктов, до уровня 4,66%. При этом весь рынок американских облигаций около 32 триллионов, поэтому 83 миллиарда долларов это всего около 0,26% рынка. То есть здесь важнее не сам объем, а то, что Минфин показал готовность сдерживать слишком резкий рост длинных ставок, и рынки это восприняли положительно. Параллельно прошел криптосаммит в Белом доме с участием крупных представителей индустрии, также там был глава SEC, а также SFTC. Обсуждали закон Clarity Act и более понятные правила для крипторынка.
Конечно, никакой революции не было, но в целом как положительная новость для крипторынка имеет место быть. И, кстати, многие, в основном западные аналитики, говорят, что как только примут закон Clarity Act, то в крипту пойдут миллионы долларов. Но здесь проблема в том, что сам закон не является каким-то прямым стимулом для того, чтобы фонды покупали крипту. Ведь давайте откровенно, есть же ETF, и фонды могут спокойно покупать тот же биткоин, эфир, Solana, даже гиперликвид именно через ETF. А сам закон, да, он как бы регулирует крипторынок, но тем не менее сейчас жестких ограничений по крипте в принципе нет, как это было раньше в ситуации с Ripple и многими другими монетами, которые называли акциями. И, кстати, если вам интересно, то на эту тему я могу выпустить отдельное видео, поэтому дайте знать в комментариях. На этом фоне также усилились и покупки через спотовый биткоин ETF. 19 августа чистый приток составил около 517 миллионов долларов, из них почти 258 миллионов пришлось, конечно же, на BlackRock. А дальше сработали те самые ликвидации. После пробоя уровня 66-67 тысяч начали массово закрываться шорты, и эти вынужденные покупки ускорили движение сначала к 69 тысячам, а затем и выше уровня 70 тысяч. Но вот что интересно. Незадолго до сквиза 13 августа структура рынка была немного странной. Розничные трейдеры были на 74% в лонгах, при соотношении лонгов к шортам 2,3. Если так посудить, то это не совсем здоровый бычий рынок с пространством для роста, а скажем такая сжимаемая конфигурация. Более того, даже умные деньги держали 64,2% в лонгах. Тоже бычий перекос, хоть и менее экстремальный, чем у розницы. И вот есть ключевой нюанс. Если рынок и так был перегружен лонгами до сквиза, то текущий скачок мог не столько привлечь новых покупателей, сколько выбить оставшихся продавцов, оставив рынок еще более однобоким. После такого движения часто следует не продолжение роста, а период, когда уже дальше некому толкать цену. То есть риск последующего отката повышается механически, а даже не по фундаментальным причинам. То есть понимаете, в чем проблема? На вопрос, продолжит ли крипта рост, отвечает именно то, что и вызвало этот рост, а он был неорганический. Вспомните период с января 2025 года. Мы видели постепенный, размеренный приток капитала в спотовые ETF, по несколько сотен миллионов долларов почти каждый день. Сейчас же мы получили 500 миллионов за день. Да, цена выросла, но как долго продолжится такой приток? Вопрос риторический, ведь давайте откровенно. Зачем сейчас фондам брать деньги и идти в мегарискованный рынок, покупать биткоин или эфир, которые не дают выручки, ничего не производят, и все это в момент высоких ставок ФРС? И самое главное, без шансов на их скорейшее снижение. Сейчас фонды сконцентрированы только на одном – на техносекторе и компаниях, которые каждый квартал бьют результаты по выручке. Конечно, я ни в коем случае не говорю, что крипта – это мертвый рынок. Просто сейчас немного не та фаза, когда можно было бы выделить свободные большие деньги для этого рынка. Я не спорю, в 2025 году тоже были высокие ставки. Но разница в том, что тогда были ожидания снижения и разворот ФРС в сторону мягкой политики. Сейчас инфляция остается, высокие ставки остаются, и крипта как будто бы немного не вписывается в эту фазу. И тут очень важно подчеркнуть еще раз. Я не хороню крипту и не ухожу в полный пессимизм. Здесь дело конкретно в том, что произошло и к чему это может привести дальше. Ведь локальное продолжение роста, о чем мы будем говорить дальше, я не отменяю. Как я говорил в прошлом ролике, после пробоя уровня 66 тысяч, я пересмотрел свой сценарий по шорту и решил его не открывать, а зашел в лонг. Это движение мы также активно использовали в сделках нашей подписки Coin22 Pro, где в это же время шортили фонду, как например SpaceX, также акции Dell и многие другие компании. Торгуем мы на BitGet, там есть более 500 акций с ценой 1 к 1, и что самое главное, можно торговать 24/7, даже когда фондовый рынок закрыт на выходные. Плюс к этому вы можете получить от нас множество призов, в том числе и брендовые часы, просто за то, что вы торгуете. Главное преимущество Pro в том, что вы заранее получаете точки входа до вот таких сильных движений на рынке. Анализ и поиск торговых идей остаются за командой наших аналитиков. Дополнительно вы получаете сопровождение на каждом этапе работы и поддержку 24/7. Для всех новичков есть пошаговое обучение, и что особенно актуально сейчас, ребалансировка портфеля. Мы поможем привести в порядок ваш спот, скомбинировать его с трейдом, чтобы быстрее покрыть минус и выйти в плюс, чтобы не пускать движение рынка. Так что все, кому интересно, переходите и напишите нам по ссылке в описании. Так вот, поскольку важную лепту в это движение внесли именно ликвидации, то нам реально нужно понять, что же происходит с рынком, каких сделок больше и как это может повлиять на дальнейшее движение капитала. Соотношение лонгов к шортам – это достаточно интересный показатель. Смотрим на биткоин. Сейчас примерно 58 аккаунтов Binance находится в лонге против 42 в шорте. Соотношение около 1.38.
И вот что важно, это меньше, чем средний уровень за последний месяц, который был в районе 65%, и заметно ниже пика почти в 70%. То есть, несмотря на резкий рост, биткоин сейчас не выглядит перегретым лонгами, так как выглядел раньше. Рынок еще не разогнался до экстремального перекоса, и это оставляет пространство для продолжения движения без немедленного риска каскадного сброса позиций. С эфиром ситуация немного другая. На Binance отношение лонгов к шортам 2,25, то есть почти 70% аккаунтов сидят в лонге. Это заметно агрессивнее, чем у биткоина. И что особенно интересно, на других биржах картина куда спокойней, и соотношение там примерно 1,15. Такой разрыв между площадками – классический признак того, что именно розничные трейдеры разогнали позиционирование сильнее, чем крупные и профессиональные игроки, которые ведут себя куда спокойнее и не спешат наращивать направленные ставки в такой фазе рынка. Почему это важно? Когда рынок перегружен лонгами в одну сторону, он становится хрупким. Малейший разворот цены вниз может запустить каскад принудительных ликвидаций, тот самый лонг-сквиз, когда падение выбивает лонги, а их закрытие толкает цену еще ниже, ускоряя падение. Именно поэтому эфир сейчас выглядит структурно более уязвимым к резкому откату, чем тот же биткоин. И это нужно учитывать при ваших позициях, особенно если вы сидите в альтах с плечом или недавно добавили агрессивные лонги на ожиданиях продолжения роста. И еще один момент, который стоит учитывать. Тот скачок, который мы увидели 19 августа, был вызван обратным процессом, то есть шорт-сквизом, но объем этих ликвидаций составил всего около 0,035% от общего открытого интереса. То есть это было не масштабное событие, а скорее локальный импульс, который сработал как триггер, но не как фундаментальная причина роста. Это значит, что топливо шорт-сквиза уже во многом израсходовано, и для продолжения роста рынку нужен новый органический спрос, а не просто дальнейшее сжатие позиций. И если такого спроса не появится, мы можем увидеть постепенный откат к тем уровням, с которых начался импульс, потому что движение, построенное только на ликвидациях, редко бывает устойчивым. Но вы, наверное, подумаете, так если же все видят, что у эфира перегрузка в сторону лонгов, сейчас все пойдут открывать шорты и ждать падения на ликвидациях. Эта логика ломается, потому что если розница реально массово открывает шорты одновременно, соотношение быстро разворачивается в другую сторону, и уже шорты оказываются перегружены. Это создает условия для нового шорт-сквиза, ровно того же механизма, который толкнул цену вверх. Только теперь топливом становятся не старые, а свежие открытые короткие позиции. Кроме того, перегруженность лонгами – это индикатор повышенной уязвимости, а не таймер с обратным отчетом до падения. Он может сохраняться неделями, если приходит достаточно нового спроса, компенсирующего риск. А крупные игроки нередко двигают цену как раз таки против скопления очевидных ставок, чтобы выбить и лонги, и свежие шорты по очереди, собирая ликвидность с обеих сторон. Поэтому такой сигнал разумнее использовать не как повод открывать спекулятивный шорт с нуля, а как одну из причин хеджировать уже существующую спот-позицию. Я думаю, вы согласитесь, что просто открыть шорт сейчас – это самое простое решение, которое на уровне 69 тысяч сделали многие, что привело к чему? Правильно, ликвидация, которая перед вами. Соответственно, пытаться поймать пик, чтобы от него уже отторговать шорт, идея сам по себе не очень, потому что рынок сначала может вынести цену выше, выбить ранних шортистов и только потом развернуться, а вы к этому моменту уже будете сидеть в минусе, и эта позиция будет просто на вас давить морально. Лично я перед тем, как открывать какие-либо сделки, хочу просто понаблюдать и посмотреть, что же будет в течение 3 дней, в лучшем случае недели. Во-первых, завтра начинаются выходные, притока через ETF не будет, и мы наглядно сможем увидеть, как цена реагирует на органический спрос без внешней поддержки от больших фондов. Если рынок удержится или продолжит расти на низких объемах, это будет сильным сигналом, что покупатель реально есть, а не просто сработали разовые ликвидации. Если же начнется сползание вниз уже в субботу-воскресенье, это подтвердит, что текущее движение держалось во многом на притоке через ETF и на закрытии коротких позиций, а не на реальном спросе, после чего рынок снова может перейти в коррекцию, также в постепенную, без резкого снижения. Такой сценарий наиболее вероятный, если не появится нового мощного катализатора. С альтами ситуация будет немного другая. Движение вниз может начаться чуть раньше, особенно у тех монет, которые не имеют спотовых ETF, а это 99% рынка. Если биткоин еще может какое-то время удерживаться за счет притока капитала, то альткоины быстрее реагируют на ухудшение настроений и чаще всего падают сильнее, потому что у них нет такого уровня поддержки. Если же говорить о варианте с продажей по рыночной цене и перезаходом ниже, то он имеет место быть, учитывая высокий минус по портфелю. Но опять же, я бы это делал хотя бы после того, как рынок немного стабилизируется
стабилизируется. Не нужно бояться, что вы пропустите движение. Лучше дождаться, пока все реально стабилизируется. Продавать в панике на самом движении почти всегда худшее решение, потому что вы фиксируете убыток на эмоциях, а затем не успеваете перейти внизу, когда рынок делает резкий отскок. То есть в целом это движение я реально считаю ловушкой, которая будет в рамках ближайшего времени привлекать розницу зайти в позиции, чтобы привлечь в рынок новую ликвидность и протянуть коррекцию до октября-ноября этого года. Да, возможно, мы увидим еще локальный вынос вверх, и мне кажется, он реально будет, который окончательно убедит большинство, что медвежий рынок закончился. И вот тогда уже начнется настоящее распределение и постепенный выход крупных игроков из позиций. Но шортами я пока не спешу, потому что открывать их на перегретом, но все еще растущем рынке – это игра против импульса, а такие игры требуют либо очень точного входа, либо готовности сидеть в просадке неопределенное время, что, конечно же, подходит далеко не всем. И лично я пока что свой спот не трогаю, а уделяю больше времени трейду акций. Ведь, как я уже говорил, там движение более предсказуемое. Как будет более понятно, то всю информацию я публикую у себя в Telegram. Или, скорее всего, сделаю отдельное видео, где разберу конкретные уровни, потенциальные точки входа и те сигналы, за которыми стоит следить в ближайшее время. Так что подписывайтесь, друзья, ставьте лайки и задавайте вопросы, которые вас интересуют. В принципе, я стараюсь отвечать всем. А вам, друзья, желаю удачи, всем хороших выходных, до скорых встреч!